Итак, неужели у нас на ютубчике запустилось все? Ура, я удивительным образом настроил рестрим. Но как-то жутко лагает теперь все. Так, ладно, и на всякий случай, если вдруг трансляция отвалится, основная трансляция идет на ютубе, если с других площадок кто-то будет смотреть. Так. Да, как вы успели заметить, я сегодня в таком виде. Потому как жуткая жара. Мазуту привет. Так, секунду. Сейчас. Я тут порядочек наведу у себя. Так. Скажите, кстати, сразу как по звуку, потому что у меня сейчас все окна открыты в квартире, и тут... Антон, привет. И тут, короче, жуткий шум идет с третьего транспортного, поэтому скажите, если прям он сильно мешает, хотя он должен резаться этим шумодавом, то мне придется, видимо, закрыть окно и умереть в жаре. Вот, скажите, короче, что по звуку просто. Вот, сильно ли шум с улицы мешает? Так, я на самом деле жутко долго ждал, чтобы вот это сделать. Вот, и у меня стаканчик со льдом, я не успел сегодня охладить колу, а это сейчас... О, звук чистый, шикарно. Круто. Спасибо. Потому что без колы охлажденной сегодня нельзя. Ну, к сожалению, буду пить ее из стакана, но вы это не видите. Так, ладно, давайте я сделаю маленькую превьюшку. Вот такую. К сожалению, Кермит не умеет распознавать движение губ. Сейчас я выведу чатик. С рестрима секунду. У меня квартира на солнечной стороне, в комнате, наверное... не успел прочитать сейчас. Так, мне надо ОБС. Да. И... чат. А я почему-то не вижу. Чат, наверное, не подключен. Ладно, сейчас чат с Ютуба тогда. Секундочку. К сожалению, с других площадок рестрим почему-то чат не подтянул. Это прискорбно. Что, ребят, если что, пишите, короче, на ютубе мне. Значит, в комнате, наверное, плюс 40, вентилятор дует теплом, еще комп подогревает. А в квартире сейчас всех весело, да. Я себе даже вывел имсяевскую такую штуку, чтобы смотреть, насколько у меня видео греется. Ну, кстати, ну да, сейчас из стрима еще на 7 градусов поднялось, обычно 50 градусов у меня. Ладно, посмотрим, к чему это все приведет. Ну, сейчас под вечер начал немножечко хоть ветерочек появляться. Так, что там? Я, кстати, сейчас смотрел еще Substance выпустил уже обновку, я как раз хотел глянуть с вами. Наверное, без звука. Вот это, короче, полный трэш, просто зачем они ко всем продуктам добавили 3D? Почему? Ладно, они Adobe впихнули, понятно, да, они его купили, они сейчас везде будут это пихать. Но Adobe Substance 3D Painter, просто Substance Painter оставили бы. Кошмарные корпорации. Ладно, сейчас на ускоренном промотаем. Полтора раза. Смарт-материалы, генераторы. Ничего нового, браши. Интерфейс поменяли.
Да, это же они интерфейс поменяли, или это просто... Или они для ролика так сделали? Авто-ивент wrap про усилили, видимо. Scale. Так. Типа прокачали Wake. Тут пока ничего особенного. Слои как-то странно выглядят теперь. Пока непонятно, как это будет работать. Вообще, по ощущениям, они довольно часто меняют как будто бы интерфейс эти софта, а вводят не так уж и много каких-то новинок. Вот. Теперь, короче, квадратиками как-то все теперь обозначается, странно. И такое ощущение, что он какой-то более... Интерфейс стал казуальный. Сейчас, конечно, рано еще судить об интерфейсе по этим вот маленьким стеклянным вставочкам в стиле NFT. Блин. Так, сейчас с ассетиками удобно работать. Прокачали. Какая-то мапка. Прикольно. За интерфейс, честно говоря, немножечко как-то переживательно. Как бы хуже не получилось. Ну, к слову, я уже увидел, обновка лежит на всем известном сайте. Так, сэмплер это, по-моему, рендерер какой-то их. Это неинтересно. Ну, по дизайнеру пока непонятно, что там. Так. Не, новую версию еще не успел. А мне красить пока нечего. Ну, вот я трим, когда буду красить, тогда, наверное, и протестирую все штуки. Короче, локация начинает детальками всякими обрастать. Не сильно много тоже чего изменилось. Вот, но я начал, во-первых, пробовать с цветом вариации всякие искать. Вот, у меня точно будет разбиение на... Ну, пока что, я так думаю, разбиение на синий, такой бирюзовый немножко, и коричневый такой, желто-коричневый какой-то, короче. Вот. Во-первых, он лучше будет сочетаться с камнями, вот с этими. А во-вторых, кстати, мне нравится, как здесь выглядит. Сейчас, секунду, я отрублю звук. Вот так. Короче, что я говорил? Ну да, разбиение по цвету, я попробую сейчас двигаться в эту сторону. Вот, и надо будет вариацию еще сделать... По материалам хотелось бы сделать вариацию, то есть резины добавить какой-то, другие типы металлов у меня уже есть. Вот. Да, буду продолжать с цветом работать. И, короче, появились провода, я, помню, не показывал их. По-моему, за эту неделю, что ли, я начал делать. Короче, вот такие шлейфы будут идти из шаров. С самими шарами я ничего не делал. Вот тут появилась вот эта вставочка, типа штекера, и оттуда идет провод. Вот. Расположение еще может поменяться, вот это меня смущает пока. Вот это. Хотелось бы в другую сторону его загнуть куда-то. Вот, сюда тоже спустить. Так, что еще поменялось? Поменялось. Да, перила, собственно, у нас добавились. Вообще, я сейчас начал прорабатывать уже деталюшечками вот этот понтон, как он у нас называется. Вот эти штуки мы, по-моему, закончили в прошлый раз детальками. Вот, их надо будет тут доразбрасывать много где еще. Вот, короче, такие штуки появились. Да, тут материала, кстати, нету. Да, это пока и не размаплено, наверное. То есть нормально. Вот. Давай, открывайся. Чё, как вы жару переживаете? Надо пол удалить. Я просто Кермита поставил, потому что не хочется... Ой, он куда-то пропал. Почему Кермит умер? О, нет. Есть вроде. Нормально.
Просто не хотелось надевать майку, там вот эти все дела, и сидеть голым на стриме как-то не камильфо. Поэтому голым будет сидеть Кермит. Так. Кстати, за это время, пока не было стримов за недельку, вышло обновление на Unreal, но я, честно говоря, ну, на 5-ю версию, честно говоря, даже не смотрел, что они там добавили. Вот если кто-то знает, может быть, расскажете. Так, это сюда. Сюда. Ну, давай. Вот, кстати, заметил еще, что в панели Details сейчас, когда нажимаешь на лупу, вот на вот это, вот она срабатывает там через раз. Это как-то странно. Так, секунду. Надо докидать материальчики. Так, а это у нас что? А, да, вот сюда. Сюда. Во, кстати, если кто-то сейчас... кто-то в блендере шарит, у меня как раз вопросик такой был, я пока не успел еще его посерчить. Короче, такая штука, когда ты накидываешь материал или делаешь какую-то новую геометрию, он создает тебе новые материалы, короче. Вот эти постоянно плодит с номерами. Вот как сделать так, чтобы он этого не делал? То есть сам... я пока не понял принцип, он его сам создает, этот материал. Я пока, честно говоря... Может, где-то эта опция отрубается, если знаете, скажите. Прям очень надо, потому что я задолбался постоянно. Он плодит для Unreal кучу этих материал-слотов, которые мне не нужны. Вот. Ненужных. И это прям бесит. Так, что там? Купил вентилятор. Что-то все равно тяжко. Ну да, гонять жару туда-сюда, это такое себе удовольствие. Жару еще делать не хочется. Уже выше было сказано, комп нагревает комнату еще больше. Сидеть невозможно за компом. Опа, привет, Гена. Ты с работы, что ли, меня смотришь? Я сегодня спасался тем, что я просто в душ холодный ходил раза 4, наверное, пока работал. Хватает где-то на час примерно. После холодного душа выходишь, так бодрит. Сразу хочется пойти поработать. Так. Так, что там с температуркой? Ну, нормально, 3 градуса поднялось, нормально. 50 сейчас в видюхе. Так. Да, реалтайм. Так, это есть. Да, надо детальки закидывать. Я причем сейчас перед стримом еще думаю такой, так, надо блендер запустить, вообще проверить, все ли работает. А он такой раз мне обновку выкатывает. Я думаю, ну все. Сейчас, если плагины отвалятся, никакого стрима. Так, это. Кстати, еще один вопрос по блендеру. Такая штука есть. Хочу я, допустим, засунуть какую-то геометрию в коллекшн. Вот, а он мне... Сейчас проверим. А он не засовывает их. По непонятной причине. Так, в этот коллекшн. И... Да, вот та же фигня, видите? Сам коллекшн пустой, а геометрия, короче, не реагирует никак. Почему так происходит, непонятно. Возможно, сейчас было слышно, как мотоцикл ездит у меня за окном. Так, вот нам не надо. Тоже не надо.
Может просто перетащить. Вот какая-то странная штука происходит. Где-то как будто какой-то залоченный элемент стоит. Да, душ-тема. Скандеис. Ну, блин, да, в офисе я бы тоже сегодня, честно говоря, не отказался бы посидеть с кондиционерами. Короче, пусть это будет эта часть понтона. А, нет, нам вот эта штука не нужна. Перила нам тоже не нужны. Так, ну да, вроде так. Так, понтон. Вроде так. Они обновляться. О, блин, вот я о чем говорил. Да как-то что-то, знаете, неохота мне обновлять сейчас. Можно это отменить, Reset to BX. А, он все равно добавил их. Ладно. Спасибо за новые 20 материал слотов. У тебя, скорее всего, объекты изначально должны лежать в цен коллекции. Ну, блин, типа с кубика начиная. Но это странно, он же просто в каких-то случаях, вот я, давайте сейчас чекнем, вот я куб создаю и хочу его засунуть в перилу, допустим. Блин, не работает. Вот он, короче, открывает типа Move to Collection, пишет name почему-то. Автоматом не хочет закидывать. Тут даже если писать name ему, те же самые перила. Окей. Move it to перила. Вот, видишь, да, он внизу написал Move to перила, на самом деле нифига. Может тут какой-то типа коллапс стоит, типа сворачивать. Layer. Вот я дебил. У меня не тот режим отображения стоял, оказывается. У меня сцена стояла. Вот, а надо было view layer, оказывается, делать. Это я, конечно, молодец. Сам проблему придумал, сам решил. Спасибо. Какая лягушка? Это Кермит, ты чё? Что, Кермит не знаешь? Это же известный... Я могу даже головой так поделать. Это известный репортер. Из-за аддонов? Да не, я просто здесь переключал, мне на прошлом стриме кто-то сказал, как вот эти вот материалы дебильные удалять. Ненужные. Вот, и я просто переключился потом не на то, что нужно. Вот. Имиджес тоже тут кошмар. Так, это у нас должен быть... Ладно. Так, ну значит это уже хорошо, что у нас это все работает. Так, перилы в перилы тогда надо закидывать все. Так будет попроще со сценой управляться. Так, так, так. Перила. О, как приятно, когда снова все работает. Так, эта штука туда же уходит. Перила. Это уходит все. А эта вся штука должна в Pantone Detail уходить. Да. Так, перила отрубаем. И это все мы убираем в Detail. Да? Да, хорошо. Крутяк. Нажимая Reset to FBX при обновлении модельки, ты сам подтверждаешь, что добавить те ненужные слоты под материалы. Попробую сейчас выбрать. Как-то нелогично. Ну давай я сейчас репортну. А, он, наверное, их уже... блин. Да, сейчас так сработает тоже.
Вот жалко, что... О, можно вот так делать. Заменить. Так, эти штуки заменить на крим, тут все хорошо. Я сегодня даже на самом деле не продумал вообще, что делать на стриме. А, вот там неправильно. И наверное, скопирую вот так. Нет. Фильм. Блин, а что тут не меняет? Блин, со второго раза. Так, здесь стайл должен быть. Да, вот так. Так, тут правильно. Вообще, на самом деле, я посмотрел на прогресс, как я начинал эту локацию в блендере, когда я вообще ничего не знал. И по сравнению с тем, как я сейчас работаю, это не идеально, конечно, но это две большие разницы. И это прекрасно. В том числе благодаря некоторым из вас. Да давай, заменись уже. Вот непонятно, как он работает. Блин, каким-то другим образом можно вот это все выделить и удалить? Images, measure brushes, outgroup. Это пока странно выглядит. Что-то глянул трейлер обновления пакета Substance, как совсем не вдохновляет. Увиденная очень странная хрень, чистый ребрендинг и редизайн без нового функционала, ну такое. Ну, я не знаю, я не могу пока, то есть, расстраиваться заранее. Я просто говорю, переживаю за интерфейс, но я думаю, что все-таки они довольно хорошо всегда делали интерфейс, и надеюсь, что сейчас они не испортили, а сделали только лучше. Вот, но есть некоторые подозрения, пока не посмотрю. Blender файл смотреть. А, вот сюда. Антон, спасибо большое, он сразу всю сцену выводит. Так. Осталось только запретить создавать ему это все. Понять, где это делать. Так, yellow нам нужен. Trim, tile, yellow. Так, тут у нас trim. Тут тоже. Так, тут тоже. Тут даже два слота. Да, как я не продумал, что сегодня делать, будем делать просто то, что делается. Скорее всего, это просто деталюшки будут. Я... Так, оба? Только один. Я по стилистике понял, что нужно добавлять еще по детализации. Короче, довольно рабочая схема получается. К тем объектам, которые у нас сейчас низко детализированы, я думаю, в таком стиле делать. Буду добавлять всякие элементы, которые будут добавлять им объемы. То есть был у нас понтон, и условно он, ну, это штуку, если скрыть. А лучше ее в коллекцию брать какую-нибудь. Так,
Вот, у нас был довольно такой плоский, если даже на силуэт смотреть. Вот, и я начал добавлять ему сюда переулки всякие, вот эти выступающие элементы, кстати, они здесь криво выглядят. Вот эти будет подправить потом. Хотя вот здесь не скажешь так. Только по силуэту кажется. А, ну это из-за боковых, наверное, вот этих вот круглых штук. Вот. Ну и всякие такие небольшие выступающие элементы на плоскостях. Вот, поэтому я буду сейчас по всей локации пробегаться и добавлять такие вот выступающие элементы. Как такие каркасы типа сверху. Вот, и я надеюсь, оно все у нас более-менее по стилю сошьет. Учитывая, что у нас как бы концепта нету, и все из головы берется. Думаю, должно сработать. Так, тут у нас стрим, тут стрим, тут тоже. Тут тайл. Ой, нет, чё, поправьте меня, я неправильно сделал. И тут трим, тут тоже. Хотя это не принципиально, потому что я все равно руками буду потом раскидывать. Главное, чтобы материалы были не пустые. Так, это что? Ага. Так, тут ничего нету. Почему-то тайл отображается как трим, странно. Странная фигня. Так, тут самое главное. Так. Пиво трансформ это аддон. А, вот эта штука. Да, это аддончик. Я правда не помню, он с какого-то идет. Не помню, откуда он идет, на самом деле, даже. Я даже не помню, откуда я его брал. Он, по-моему, с каким-то плагином вместе идет. Честно говоря. Но я, по-моему, даже не пользуюсь. Я пользуюсь вот этой штукой. Pivot из MaxViz Tool. Из этой штуки. Здесь вот есть Pivot, я его просто вынес, и мне этого достаточно. Так, ну ладно, давайте закинем обратно все это. А, вот сейчас у меня как раз будет спрашивать. Насколько я помню, Reset FX, когда нажимаешь, он тебе все равно добавляет новые слоты. Вот. А, не, подожди, что ты там говорил? Ты говорил, надо данные нажать? А, вот так вот. Ну не, сколько... А, ну да, надо удалить сейчас лишние слоты, он же сам не удаляет. И... Ведерко. Все. Спрашивай меня больше. Блин, каждый раз будет дистанс-филды перестраивать. После того, как я удаляю один слот. Тоже заметил особенность, когда раз на раз не приходится, один раз удаляешь, он удаляет быстро, а другой начинает тупить. Можно сразу выделить все, на что надо накинуть одинаковый материал, и меж с нужным материалом жмакнуть то ли Ctrl-L, то ли Ctrl-Shift, назначить материал, собранного в последнем меше. Знать бы еще, что это за Ctrl-L. У меня, скорее всего, этот хоткей не будет работать. Хотя можно сейчас, конечно, попробовать. Да, ну, как я понял, движок просто не подтягивает новые слоты материалов, а использует те, которые в данный момент есть у конкретного меша. Чекнем тоже эту штуку. Давайте пока... Так, пусть у нас будет... На кубике сейчас. Давай нажми, достаточно.
подвес. Так, один, второй, третий. Так, допустим, у нас здесь получается желтый. Да, получается, выделяем последний и Ctrl-L. Сейчас сначала Ctrl-L попробуем. Не работает. Shift-L. Тоже не работает. А, не помнишь, где конкретно этот... за что отвечал вот этот хоткей? У меня есть подозрение, что это где-то типа... Сейчас. Это где-то в Object, по-моему, и трансфер дата типа link material, по-моему. Ну, вот как бы так можно делать. Прилинковать, но насколько я помню, это теперь типа... А, нет. Да. Надо ее вытащить, короче, к себе на... Чтобы не париться. Так, link material. Ну да, тут главное называется link. Подразумевается, ну, привычки, что это должно быть как клон, типа один поменял, и они все меняются потом. Вот, на самом деле это просто трансфер. Да, давайте в Quick Favorites добавим. Здесь поменяем на этот. Так, получается вот так. И link material. Да, все, окей. Эта проблема решена. Спасибо, что пропушили меня. Этим заняться. Object link, да. О, ветерочек подул. Что там? Где там температура? Ну, нормально, даже пиков почти нету. Вот 66 было. Так, ладно. Так, а все ли я закинул? Да, надо доудалять лишнее. Я, кстати, как бы ближусь уже к завершению локации. Так, чтобы сказать, много осталось. Надо думать уже, что делать дальше. Поэтому, если у вас какие-то предложения, пожелания есть, вот, я с удовольствием рассмотрю. И это по-любому будет что-то еще менее масштабное, чем то, что я сейчас делаю. То есть у меня есть там пока идейки показать, как отдельные какие-то элементы правильно делать. Типа там, не знаю, разрушенной земли, какой-нибудь там асфальта потрескавшегося. То есть какие-то вот на такие более локальные штуки переключаться, которые можно сделать там за несколько стримов, показать прям весь процесс полностью. Чтобы от начала и до конца, и не... Ну, чтобы я не делал это вне стримов, грубо говоря. Вот, чтобы несколько записей хватило. Вот. И мне кажется, это чуть более полезно будет. Яр, привет. В блендере можешь попробовать посмотреть менюшку файл cleanup. Вот, я, кстати, на прошлом стриме, по-моему, спрашивал по поводу клинапа. Мне, по-моему, никто так ничего и не ответил. То есть я подозреваю, что это какая-то штука, которая разом все, типа, ненужно удаляет. Здесь, во-первых, как-то маловато опций. Непонятно, что такое Data Blocks. Вот что значит user, что это за понятие в блендере users, не очень понятно. Поэтому я даже и прочитал, конечно, эти подсказки, но ни черта не понял. Ну, когда-нибудь доберусь до этого. Так. Это я отвлекся и забыл, что делал. Удалял. На ведерке нажимал. У меня сейчас такая лужа под рукой, потная. Фиништяк. Одно удовольствие за компом сидеть. Но она не удалит ненужные те материалы, если они хоть на какой-то один объект применены. Ну... Да, это не всегда удобно, а что какая из опций за это отвечает? Data Blocks тоже непонятно, что это такое. Unused.
Они как будто бы... А, это линки тут удаляет, это просто unused, а это local. Вот чем отличается local от вот этого вот? Непонятно пока. Ну да ладно. Я, кстати, еще мне ужасную картинку сегодня показали на работе. Сейчас скажу. Да, вот Discord откроем. Сейчас, секунду. Как теперь запуск, по-моему, выглядит у Painter у нового. Вот тут это было. Да. Сейчас как раз. Вот здесь. Вот так она, короче, выглядит. Как вам? Что-то не тормозится. Выглядит прям неприятно даже, я бы сказал. Тут могли просто обычный принтер нарисовать вместо всего этого. Ну как-то, знаете, вот так вот сухо все стало. Раньше прям ты ставишь обновку на Painter и такой ждешь, такой думаешь, блин, какая сегодня картинка будет, интересно. Ну вот, а здесь прям что-то даже и знать неохота. Оно все так неприятно. Хорошо. Так. Да, я себе тут подрисовочки всякие делаю, как раз вот с элементами, которые нужно поправить. Давайте уже доделаем эту процедуру с федерками. Отвлекаюсь часто что-то. Тут должно быть, по-моему, 4 материала всего остаться. Но что-то их почему-то больше. Где-то я что-то не удалил, наверное. Так. А, там не назначено, значит, просто было. Значит, на вот этот надо назначить. Да, тут было пусто. Я думал, он заменит их стандартным каким-то слотом. А он его отделяет. Так, тут будет тайл. Так, что там еще было? Да ладно, я еще перила вроде бы. Так, ну вот эти штуки, это по-любому трим должен быть. Так. Да, вот теперь правильно детальки появились. Так, завалит. Так, вот это надо будет чекать теперь перилки. А, ну да, правильно, это же yellow, надо его заменять на тайл. Так, так, так. И теперь магический линк материал. Ура! Нет, не работает? А, он взял не тот, он взял первый, который в списке находится. Надо вот так, наверное, сделать. Вот так. Теперь еще раз это повторить. Так, сейчас. Да, вот так вот. И линк. Во, отлично. Я научился. Научился, прокачался. Так, ну это отдельно должен быть материал, потому что он... Да. Ладно, потом еще подразобью это все. Так, экспорт. VX. Ой, не-не-не, я ж не то выгружаю вообще. Во-первых, мне не нужны перила.
нужен только понтон. Да, а перила как раз... Перила отдельно не идут. А я их выгрузил, видимо, в прошлый раз вместе. Так, это реимпорт. Так. Вторым шагом там будет подтверждение выбора, поэтому можно будет отказаться. А, ну ладно, я это на стриме просто не хочу делать, потому что мало ли там что-нибудь сломаю, будет смотреть речи. Мало будет интересного. Это, что такого как-то быстро ушло. За второй банк что ли идти? Так, залей тут все правильно. Тут неправильно. Должен быть правильно. Так. Так, и нам теперь надо заменить перила. Репорт. Здесь вот надо 2 слота ставить. Спасибо, Unreal. Новые. Вот что значит, что пятый Unreal сделал на базе 4-го, ошибки все перекочевали. Ладно, ждем запуска. Так, а у тебя свет динамика или будешь запекать? У меня свет естественная динамика, потому что у меня 5-я версия движка, а там с люмином, короче, он не работает запечкой вообще, в принципе. Вот, поэтому нет смысла ставить бэкнутый, ну, в смысле, свет для бейка в статик или в стейшнере. Только movable. Вот они в своих трейлерах прям сместили акцент в сторону 3D дизайна, все эти новомодные минималистичные 3D модельки, персонажи абстракт. Сейчас. Стоп. Вот. 3D модельки персонажей, абстрактные шарики и кубики выглядят очень странно. Ну, нет, как бы это стилистика, потому что тоже арт-дирекшн ролика какой-то есть, я думаю. Это с этим связано. Так, я испугался, думал, отвалилось что-то. Да, открывай. Это происходит. Мотоцикл. Так, а тут у нас что? А, ну да, этот кусочек. Да, пусть будет Dark Material там. Вот здесь... здесь будет светлый материал. Так. Где-то в индиффузе не видно, но надо будет потом поправить. Так, сейф. Мы же заменили, да, уже или нет? Так, почему так мало опций для сохранения у нас? Сейф. Так, это я заменил. Вот, перила я не уверен, что я заменил. Да. Все-таки Reset VX, он надежнее тем, что ты можешь контролировать, что у тебя действительно происходит с файлом, с оригиналом файла. И мне кажется, это правильнее так делать. Так, что за фигня? Почему у нас опять понтон с перилами? Надо его выгрузить без перил. Вот так. Это все жара. Так, понтон. Вот так. Реимпорт. И не вылетай, пожалуйста. Я вот, кстати, разбираюсь сейчас с тем, как мне картинку нормально в UH сделать, попробую этот люмен, как он работает, фиг пойми. Вроде работает, а все равно какие-то тени не те. Ну, картинку без проблем можно было и сделать. Ну, я вот по свету, когда делал в этом, в прошлой своей локации. Знаете что? Сейчас я чекну, не отвалилось ли у меня другие стримы там.
Нет, везде онлайн. Удивительно. Да ладно. Сейчас, секундочку. Так, что я там говорил? А, ну да, картинка с этого. Сейчас я ее открою. Здесь Station. Там как раз в формате все сейчас нужно будет глянуть, там Detail Lighting. Там довольно прикольный свет получился, но я причем... я это единственное, что я запекал, да, это в 4-м Unreal было, я запекал это в... Чего прогрузить? Я вообще, по-моему, сюда и не вывел тут ни одной картинки. Это... Да, значит, у меня это на Reddit было. Ну да ладно. Короче, она прикольно выглядела по свету, потому что я запекал это через GPU Lightmass на 4-м Unreal, и с этим, с SS... Как он называется-то? С SSJ. Вот, и получалось довольно прикольно. Хотя SSJ иногда приходилось включать, потому что он странно себя вел. Ну да ладно. Сейчас лагать перестанет. Так, во, сейчас все нормально. Один материал можно удалить. Так. Фильмите, с сражениями тоже хз что, понять не могу. Что можно почитать по этой теме? Да, почитать по... Вот если что-то базовое у тебя не получается, лучше гайды анриловские посмотреть. Либо у них есть стримы, где они показывают прям там по освещению, там у них такие полуторачасовые типа есть. По свету, по рефлекшенам. Вот там по базе прям пробегись. Если там не поможет, тогда уже надо отдельные какие-то смотреть. Точечные. Reflection Prop надо расставлять там, где что-то отражающее. Но я, кстати, не знаю, как в 5-м это работает, но по аналогии с 4-м Unreal, да, у тебя должна одна... кстати, Reflection Prop теперь вот так выглядит. Одна большая должна быть. Reflection Prop. Так, сейчас, секунду. Я думаю, что тормозит, у меня реалтайм вырубил. Вот, одна типа здоровая на всю локацию, а остальные пробы у тебя... уточняющие. Вот. Ну и плюс надо не забывать ребилдить их. Сейчас, главное, все опции появились в файле. Странно. Вот в 4-м Unreal там немножко по-другому эти менюшки выглядят. Ну вот типа Build Reflection Captures. Особенно когда подменяешь меши, нужно иногда их рекапчурить, чтобы актуальный вид подтягивался. Вот, кстати, у меня здесь такая линия ровная появилась. Это я вчера сидел с этим, с фоксферой. Я ее растянул, короче, вот так вот. И, видимо, во время растягивания там... это странно он себя, короче, ведет. Приходится ее... как-то более мягко делать, чтобы не было этого растяжения. Да, она когда более круглая, она как-то... ну, логично, в принципе. Эта полоска уходит. Потому что она идет по загибу, просто мы ее не видим. Сверху она, конечно, больше видна. Но тут зато теперь так не палится. Так. Так, на чем мы остановились? Нам надо додеталивать все эти штуки. Да, на мосту, скорее всего, надо будет делать отдельный материал без вот этих вот полосок. Просто металл обычный оставить. Потому что сейчас, ну, конечно, мешает. Да, я со светом еще немножечко покрутил. Тут я вот эту часть более красной сделал, где мы стоим. Вот, пока не знаю, просто
Пока просто. Эксперименты. Так, ладно. Это можем пока убрать. Тут можно бодикаливать. Кстати, есть очень удобная штука. Я прям порадовался ей. Она находится в Decal Machine и работает таким примерно образом. Сейчас вспомнить попытаюсь. То есть мы берем, допустим, какой-то кубик. Не так. Создаем какой-то кубик. Курсору. Там делаем форму, которая нам нужна. Это для декалей хорошо подходит, чтобы руками их не таскать. Потом... Это что такое-то? Значит, тут и... Межмашин, ты чё докопался до меня? Надо его вырубить нафиг. Все, видим. О, то альт зажимаешь и какие-то ошибки выскакивают. Так, bevel weight. Сейчас по-быстренькому накинем. Bevel. Так. Patient scale. Ну, короче, какую-то формулу там дробика сделали. Под декаль. И выбираем вот так, нажимаем D. И здесь есть слайс. Так, он так не работает, потому что, скорее всего, геометрия не закрыта. Давайте ее сейчас... Нет, давайте... Так, закроем. Сейчас, наверное, должен сработать. D-slice. Нет, не работает, наоборот. Вот, да. И он, короче, рисует сразу по контурам, там, где проходит геометрия. Ну, у меня тут просто он вылезал с другой стороны, поэтому в двух местах нарисовал. Вот, и готовая штуковина под декаль. И не надо там вырисовывать ее, что-то париться. Вот. Удобно. Вот, а дальше ее уже можно, он по умолчанию там делает свою декальку, ставит такую вот. Вот, ее можно уже заменить. Она уже размапленная вся. Вот, сейчас. Вот такая. Ее уже можно там уменьшить, там текстиль можно поставить. Там, ну и сделать там, куда надо, на триме посадить. Делается в пару кликов. Вот, ну только материал поменять на ней. Ну и типа все. Короче. Офигенная штука. Я тоже начал ее юзать, топовая фишка. Не, сейчас, подожди. Я пару стримов назад, как раз вот на 5-й, когда перешел, Unreal, я как раз запускал уже стрим, показывал. Там, короче, в настройках Project, по-моему, сеттингах, в рендеринге заходишь и Lumen выставляешь. Сейчас. Вот, в рефлекшенах выставляешь Lumen, и все. И в самих в этих пробах ничего менять не надо, по-моему. Да, в Reflection Capture, когда заходишь, тут даже, по-моему, ничего не надо выставлять дополнительного. Да, он автомат, по-моему, понимает. То есть на более низком уровне. Ну да, лучше не видели. Это у меня на мониторе. На втором. Да, тут, видите, нет настроек никаких для этого. Так. Кермит на месте. Такой меня теряет иногда. Сейчас свет врублю. О. Норм. Так, сейвол. Все, давайте вернемся к деталькам.
Так, тут нам нужна такая же штука. Такая. Зачем ты ее заджойнил? Вот. Коты начинают опять ползать. Минус 0. She wakes up, he's sleeping, and tears are drying on her sheets. No place can redeem her. The words are dying on her teeth, but it's just the latest in a string of incidental fears. She's falling apart now, with pieces going everywhere. Куда она ползла? We all lie to ourselves. Какие-то еще баги появились в авипорте, когда вот, короче, приближаешься. А, это может быть, кстати, может его глючить из-за лупа, вот из-за этого. Тут есть такое. Да блин. Бессименно. А, это же Миррор. У меня стоит, думаю, что он не уделяется. Да, мир. Ну, значит, он удалил там все. Так, баг пропал? Нет, не пропал. Ну, их меньше стало, по-моему. В 2 раза. Забавная штука. А, вот здесь вот может быть еще. Может вот так сделать. Не, баг все равно остается. Ну да ладно. Непонятная штука. Просто возник вопрос, когда настройка их постпроцесс сразу. Так, эти детальки теперь... Как же бесит. Зачем ты так выделяешься? Вот что за чушь? Я нажимаю Ctrl-C, Ctrl-V, и он берет и копирует мне зачем-то снизу. Может, она залинкана просто. Ctrl-V. Вот, блин. Я чушь. А еще вот эта чушь цепилась. Еще одна. А, он еще не заджойнил их нормально. Саблендера. Как будто бы немножко кривовато получилось. Так. Да, вроде норм все. Так, тут материалы слетели, что ли? Да.
Странно криво. Так, что там еще? Да, тут штуки. А, ну хотя я могу этим скопировать, чтобы не вращать больше. Так, они в самом конце стоят. Должно быть идеальное совпадение. Это, кстати, тоже скопировалось без материала. Опять эти мерзкие материалы. Надо будет заняться тем, что реально погуглить потом, как их запретить. Так, у нас еще вот тут одна палка. Так. А, не, что я сделал уже. Че такое? Так, вот эти нам теперь нужны. Так, а что он стоит? У-у-у. Это уже прикол этого. Он скрывает, видимо, как-то. Этого я не знал. Что будьте осторожны. Если будете этим способом пользоваться, так, это нафиг не надо. Waiting for the news to hold on to pieces of hope, and it could be such a relief, but nothing good ever comes out. Waiting in the reeds to choke on the pieces you're dealing, but I'm healing like a demon. But it takes one to know one, he says, and though you're cold, you always let me. Странно, почему так. Rotation scale, наверное, скинуть надо. О, да, что теперь ровненько. And I'm the villain. Так, одна здесь. Да, вторая вот эта. Сейчас будет та же самая фигня. Так, примерно так же эта штука шла там. А, ну да, у нас тут немного подлиннее все, поэтому я думаю, ее надо увеличить. Так. И так.
И еще декалик раскинуть. Так, сюда. Странно, у него центр массы где-то. А, его надо, видимо, отпарентить тоже от непонятной штуки какой-то. Вот, да, теперь все верно. Так, Vertex. Так. Crashing through the gates, you are the newest. Usurping the Так, а limelight эта штука... heart. These cameras clicking shutters, turning flashbulbs, burning film. It's whirling on and on. I say it don't belong. Так, что-то как будто провалилось куда-то. Lights come down and you become the brightest. Weeks no longer made of 7 days. This lavish thinking wardrobes beaming expensive. It's just a dream and on and on. Ох, эти горячие клавиши в блендере. Let's go to so long. Так, как-то вот так должно быть вроде как. Так, так, и еще одна сбоку. Ого. Мне интересно, вот эти объекты, от которых я Unparent делаю, они где-то хранятся потом? И мне потом вылезут, скажут. Какая-нибудь гадость. Так. Давайте понтон закинем. Так, блин, там наверняка опять этих материалов дебильных. Где материалы? Да, вот оплодились опять. Сейчас надо еще чекнуть, все ли на месте, конечно, нет. Так, эти. В серединке, может быть, кстати, и неплохо что-нибудь есть. Но то, что на серединке, это не очень прикольно. Ладно, линк материал. Вот эту, наверное, мы возьмем и сместим ее ближе. Вот сюда, наверное. Так. Еще непонятно, может, она лишняя будет. Все остальные вроде есть, да? А, не, вот здесь нет материала. Так странно как-то, как будто она перевернута, что ли. Что-то я рисунка не вижу. Как будто он странно растянулся как-то. Так. Они, по идее, создаются в доп. Коллекцию, которую сам аддон создает. А, ты про эти линки имеешь в виду? Ну да, да, это понятно, что они.
Блин, фигово, что не видно из этих выделений, что там происходит. Она странно развернулась. Кусок этот. Как будто бы надо заново развернуть все это. Что это было? И вот так по одну полоску. Да, все должно быть норм. Только я сместил, по-моему. Не, опять какая-то фигня, смотрите. Может быть, с нормальными что-то? Shoot flat. Как-то она странно потянулась. Или меня глючит. Так, сейчас еще раз нормалку поправлю. Lips, flat vertices, тоже все нормально. Так. Да, с face orientation тоже все нормально. Так, еще сейчас последний проверю нормалку на Set from Face. Так, ну короче, мне кажется, это какой-то глюк. Либо, может, ему лупов не хватает. Так. Давай все-таки. Я тебя закину. Реимпорт. Ничего подменилось, все нормально, даже ничего не сломалось. Все, да, все отлично удалилось, засейвимся. А, я сейвился, потому что не... А вот эта же настройка меня запутывает постоянно, что вот это вот абсолютно, ну почти. Вот файл edit, они точно такие же, как здесь файл edit, и ты путаешься, думаешь, что это сохранить весь уровень, а это сохранить типа пресет. Поэтому тогда это так выглядело. Точно. Видите? Опять интерфейс меня путает. Так, isolate тут. А, вот где неправильные материалы лежат. О, это что такое? Оу. Это как так? Как так интересно получилось. Вроде все в резете находится. Так, тут... Вам реально не слышно то, что на улице у меня происходит? У меня тут как будто война идет. Да, локейшн, да, тоже. Все резетим. Потому что это как-то странно. Засейвся. Так, что это за фигня может быть? Normal transfer. Так, опять пил где-то, не пойму, где находится. У меня сам понтон, что ли, кривой? Ладно, давайте чуть поднимем его. Так, тут нормально. Мне кажется, это вот эти вот непонятные какие-то паренты. Они себя так ведут.
Так, Антон и... Импорт. Известна всеобщая проблема, что если VX выгружать не в нулях координат, у него пивот будет не там, где надо. Я не оттуда читать начал. Сейчас, секунду. Кстати, Жень, а не ты... Ну, мне на самом деле для дома не принципиально, как бы на работе всегда, когда ты делаешь отдельные ассеты, всегда да, надо в ноль ставить. Короче, что-то с этой штукой происходит, она прям мерзкая. Бесит меня. Это, главное, нормально, мне это не выделывается, это странно. Ух. Сейчас разберемся. Я пол локации делал... пол локации делал... выгружал просто как сцена есть. Так я ее закидывал. То есть, ну, у меня в блендере же блокаут был собран. И я выгружал, типа, что у меня пивот отворот находится. Ну вот здесь вот все еще осталось. Вот, она мне как стояла на месте, так и стоит, чтобы не двигать потом каждый раз. Вот, но это у меня, потому что я сам себе блокаут утверждаю. И я потом ничего уже не меняю. Вот, не двигать его даже не надо. То есть ворота при экспорте, где стояли, там и стоят. Вот, вообще для удобства, да, лучше делать в центре координат. Вот, но это на самом деле от пайплайна зависит, как на конкретном проекте принято, но чаще всего в центре координат нужно составить. Так. Тут, конечно же, должен стоять тайл. Тут тайл. И вот эта штука вообще без ничего. Тайл. Тайл. Пущенные. Тайл. Так, а что ей надо? Давайте смотреть. Тут еще дисплейс на ней. Ну, короче, есть у меня подозрение, что надо ее конвертнуть просто в меж. Вот. Чтобы уж точно геометрия была. Обычно это решает 90% проблем в блендере. Что у тебя какие-то модификаторы стоят. Так, кстати, по-моему, вот здесь вот... Не, я думал, тут настройка где-то есть. Apply Modifiers. Нет, стоит, кстати. Ну, не знаю, давайте попробуем еще раз. Вдруг получится. У тебя ось Z 0, а должна быть 1. Scale не сброшен. У этой штуки не сброшен? Серьезно? Я ж делал ресет ей несколько раз. Это ты имеешь в виду? Так, ладно, давайте сейчас чекнем то, что я выкидывал, а потом с твоей штукой чекнем. Сейчас как вылетит. Ой, он завис, по-моему. Нет, нормально. Ну так, окей, ладно, мы... Давай еще раз попробуем. По-твоему. Слушай, реально, это, наверное, видимо, эта штука произошла, потому что я сначала скейл сбросил, а потом ее сделал вот так вот. Да, реально, смотрите, так получается. Блин, вот чушь. Ну, ладно. Не то. Сейф. Кстати, интересно, сейчас будет еще раз проэкспериментировать, если норм работает, если я... Сейчас, короче, посмотрим. Ждем. А ты корейскими фасками делаешь или FN? Не корейскими, я обычными делаю. Так, да, сработало.
Да, и вроде нормалка, нормально. Нормалка нормально выглядит. Здесь что-то. Геометрию будет поправить потом. Так. Да, видите, вот как шумно смотрится с этими полосками. Здесь явно надо отдельный материал. Я уже давно хочу его сделать. Наверное, на неделе как раз этим займусь. Убрать вот эти, короче, полоски с материалом. И будет норм. Так. А я хотел попробовать в блендере еще вот такую штуку. Сейчас. Да, на этой же геометрии. Короче, получается, что если мы скейлим и инсертом делаем, то он делает Z0. А если мы скейлим и делаем единичку, нет, так не работает. Это только с нулем работает. Я думал, просто если единичку нажимать, он будет тут один стоять. Но это так не сработало. Так, ладно. Так, что я хотел? Я хотел... Так, что у нас по детализации? Это штуковина. Что с камерой происходит, не пойму. Сумасшедший. Так должно быть. Ой, извините, если вам там сейчас больно в уши ударило звук. Кстати, прикольно. Вот я сейчас смотрю, получается сочетание синего вот этого, синего, красного и какого-то вот этого желтого песочного. Что прикольно, он фиолетовые оттенки дает еще от красного сверху. Вот, и вот этот желтоватый, он такой немножко какое-то золото, что ли, получается. Слишком золото, наверное, не стоит делать, надо будет как-то выбеливать, наверное. Так. Тут двойная геометрия у меня дефайтит. Убрать будет. Кстати, вот тут надо заменить тоже на... Тут вообще пусто у нас на тайл. Так. Детальки. Так, а если я сейчас уберу отсюда нормалку временно вырублю? Так, сейчас так сделаем. В любой непонятной ситуации, который в меж и обнуляй. Да, rotation scale просто надо, не знаю, как автосейв. Так, привет, а у тебя, Кирилл, привет. Много в постпроцессе накручено. Слушай, я не помню, но там какой-то драфт. Я сейчас покажу. Секунду. Так, а мы во сколько должны заканчивать? Если мы в 7:30 начали. А, у нас еще есть полчаса. Так, вот это мне надо. Давай. А, вот это. Так, давайте normal берем. Да, и он сейчас не будет мне мешать воспринимать. О, да, вот так гораздо лучше. Что в меж конвертировать? А, до этого у нас с геометрией там при экспорте из блендера были проблемы. Непонятные. Так, а почему мне в детейлах показывает, что отрубил? А, это, наверное, мои маски. Ну да ладно, пофиг. Так, посмотрим. Ну, по деталькам, в принципе, нормально. Надо будет нормалку потом поправить только. Вроде ничего не хочется особо добавлять.
Так. Эту штуку надо будет до ума довести. Так. И эти детальки надо будет в коллекцию. У нас же должен быть порядочек. Вот он делал, вот так. Возвращаем перила. Так, да, у нас тут геометрия еще. Вертуду, кипарижного называем. Давайте будем оригинал выбирать, наверное, коррекшн. Adidas. И оригинал будем скрывать. Так, а с этой штукой уже можно работать. Так, сделаем так. Тут. Хотя вот тут, наверное, лишний. Очень жирные. Снизу надо удалить. Так, wait. Так, тоже удаляем все. Так, и вот здесь вот это лишнее, нам это не надо. Wait, normal не нужен. И вот здесь тоже. Может быть даже чуть побольше. 12. И 10. О, не, почему? 10 метров. Многовато. 6. Наверное, вот так, 12. Да. В моделях под Subdiv я всегда юзаю Support Edge, потому что с ними удобнее, их удобнее потом корректировать, удалять. В общем, модель остается, ну, типа, editable после этих операций. Ну, Bevel, опять же, смотря какой. То есть в майке это не очень удобно. Здесь можно, конечно, отключить при желании. То есть, ну и в Максе тоже модификатор. Поэтому тут, ну, от ситуации зависит. Вот, но я делаю конкретно Support Edge. Так. Тут тоже надо все удалять лишнее. Delete. Match point, he says aloud. Guess if it's not one thing, then it's always another. I'm packing up my luck. 'Cause everything in his eyes is out of touch. I'm all in for me. And he whispers like it's somehow secret anyway. I'm boxing my brains. But I Он пробил там или нет?
Так, это ему не нравится, что ли, 90 градусов? О, кто чунс. А, ну да, я что. Точно, точно. Вот это нужно делать. А я вот когда уже почти закончил хайполе подсавдив, уже пробил спорт Edge, если не нужно основную форму подправить, то неудобно все до пэджа удалять и заново проставлять после изменения формы. Так, и там меня что-то заинтересовал мой кермит. Да, есть неудобства. Но, как бы, я так привык делать. Я говорю, если есть модификатор, лучше модификатор юзать. В чем на работе модель? На работе у нас, в принципе, с этим не очень жестко. Вот, у нас, в принципе, и в Maxi моделят, и в блендере, и в майке. Но основным пакетом считается Maxi Майк, конечно же. Вот, но на блендер я вижу все больше и больше людей переходит. Вот, поэтому есть подозрение, что не лишним будет его знать. Так, но я на работе пока не юзаю блендер, потому что не так быстро получается, как в майке пока что. Так. У меня был уже этот... Странно. Так, я пока ничего не понимаю. Особенно не понимаю, что я хочу добиться. Так, тут вот с этими штуками это не очень... Блин, какой-то перепад странный получился. Надо понтон возвращать. Во, да, у нас тут провалилось что-то все под пол куда-то. Вот эту геометрию надо удалить. О, например, так видно. С этого ничего не точно. Еще одна какая-то. Вот так. Так, что-то мне реально не нравится, что тут произошло, в какой момент главное не понять. В какой момент она уехала вниз? Какая-то фигня. Вчера такого не было. Так, так, так. Да, вот так должно быть надо. Да почему ты схлопываешься-то? Нормально. Что происходит? Центр?
Что это за фигня? Ладно, с этим потом разберемся. Так, у нас вот это провалилось почему-то под землю все. Блин. Так. Да, примерно так. Не люблю такое, когда вроде сидишь, все нормально, а потом раз, и у тебя половина модели уехала куда-то. Надо нижний убрать. Или повыше должно быть. Не, вроде норм. Да, сейчас секунду почитаю. А что за кубик с плюсом в panel? Что за кубик с плюсом? А, вот этот вот. Вот. Вот что за кубик. Это вроде тоже не так давно появилось. Для блокаутов хорошо подходит. Тут можно переключать. Можно всякие штуки делать. Ну, для прототипирования удобно. Так. Привязку выключи. Так, подожди, она же должна... Тут какая-то геометрия тоже появилась. Нафиг нужна. Он же должен, я же фейс выделяю, и он должен нормально снэпиться этому Vertex, центр, move, rotate, move, может. Этого его так колбасил. Вот, блин, как это. Это rotation, может быть, тут таргет, потому что, да, включен. Вот, все, точно, вот в чем проблема. Блин. Сам проблему создал, сам починил. Так. Что-то как-то, блин. Эти штуки тоже поднимать надо. Блин, такое ощущение, что как будто кто-то лазил в мою... Это из-за Бевила, может быть. Да, точно. Точно, точно. Блин, было же нормально все. Сейчас. Блин, да, надо будет эту часть поправить потом, конечно. У нас тут вниз должно, как вот здесь, уходить тоже, а я этого сделал вчера только в одном месте, а в других местах не сделал. Надо спускать-то ниже все. Но только не так. Так, ладно. Сейчас вроде выглядит, ну, почти норм. Да, надо будет доправить, ладно. Так, вот сюда бы детальки еще добавлять. Тут по-хорошему бы убрать со всех лупов. Так вот. Все, а дальше уже точно наращивать там, где надо.
И вот эта штука тоже странная. Да, тут разные углы какие-то появились. Скорректить. Так. Так, ладно, это были периоды. Select objects. Ну да, они примерно так же и выглядели вчера. Так. Ctrl-B. Блин, хочу переключить музыку и забыл. Какая-то плаксивая. Кстати, да, бывало такое, что тоже все съезжало, а потом оказалось, что что-то где-то с чем-то было в связке и потянуло с собой все остальное, да-да-да. Так что посмотри, нет ли у тебя аналогичной ситуации. Тут, мне кажется, даже не столько связка, сколько ты просто что-то выделяешь, что у нее же у Blender этот прикол есть. В одно и то же место кликаешь несколько раз, он тебе выделяет то, что под находится. Вот, и ты можешь где-то что-то зацепить, ну хотя нет, в режиме редактирования ты так не можешь сделать. Ладно. Это бывает на самом деле везде и не только в Blender. Так. Детальки. Детальки. Так, я обычно сейчас начал юзать вот эту штуку. Так, он добавил, нет? Я, блин, я, конечно, запарюсь потом с этими линками дебильными. Вот, да, добавил. Надо не так делать. Не так. Это странная штука происходит с материалами. Лучше для безопасности так делать. Да. Ладно, сейчас посмотрим, получится, нет. Да, у меня D теперь не работает. Не работает. Я не выделил одну. Так, и эту штуку бракнуть. Так, но растягивать, наверное, смысла нету особо. Ее только скилить пропорционально. Так. Я что там дырки не сделал.
А, ну да, ее надо подрезать теперь по бокам, потому что... Так, это сработает. С одного края только. О, кстати, прикольно получилось. Если вот эту штуку взять. И... А, тут слишком большие. Ну, вот это давайте... А, блин, это в геометрию переводить надо уже. Ладно, тогда сейчас не буду сильно мапить. Сделаю тогда вот так. Plane. Cursor. Так, панорап. Так, и какой-нибудь замочек. Типа вот этого. Так. Можно было посмотреть, как оно выглядит. Так, интересно, вот так можно сделать? Не, я хочу по плоскости. Так. А, тут, наверное, еще надо rotation поставить. Кстати, rotation to target, rotate. Так он будет работать? И это классно. Ага, это прям ништяк. Что-то у меня перестал этот поворот с шагом работать. По каким-то причинам. Так, Антон Грэм. Или импорт. Кстати, чё, как вам в среда? Если выходить в среду будет не выходные. Удобнее так смотреть. Типа в разгар рабочей недели. Или лучше на выходных пускать. Продолжать. Так, что-то я тут ничего не вижу. Так, тык, вперед. Вообще появилось что-нибудь? А, я же... Ну, конечно. Нет. Оно где вообще? В какой коллекции? Период. Так. Почему это я не вижу? Материал 3. Завод. А, так тут... Он не понимает, что надо обновить материалы, что ли? Чем? Типа слот должен же появиться еще один.
Трим. Тайл. Так, если вот так. Да, так нормально. Че он опять выделывается? Че ему нужно? Коллекшн, может быть. Импорт. Во. Да, надо или нет? Галочку иногда ставить. Да, вот, isolate. Нет, не оно. Хотя нет, вот что-то появилось тут. Так, давайте трим засунем сюда. Да, появилась, но только она, помню, на том месте. А, нет, все правильно. Вот тут почему нету? Бесит. Может опять какой-нибудь... Что там, rotation scale? Вот иногда нормально работает, иногда не поймешь. Давайте еще раз. Да. На выходных надо отдыхать, а в будни отлично, пока сам работаю, что-то там на фоне. Ну да, вот я так тоже подумал, что есть смысл на будни переориентироваться, пока все еще в рабочем запале. Ну что, он реимпортнул? Нет. Что-то я начинаю тупить уже, не пойму, почему не хочет его закидывать. Хотя, смотрите, тут как будто бы квадратик есть. Так, что это может быть? Материал? О. Смыв. Явно не надо. Так, Presentation включен. Тут все есть. Все сброшено. Apply, может, кстати, apply трансформы. Да, кстати, Rotation Scale трансформ-то не скидывает, может, действительно с этим связано. А я всего один мердж между. Ну, можно и так доделать. Как вариант. А, ну тут неприятности вот с этим связаны. То, что приходится корректить потом всю эту штуку и это неприятно. Что-то с группы слетают. Я не знаю, может, конечно, можно как-то все это делать так, чтобы оно не косячилось, но я пока еще дзена не достиг. Давай, раскомбанись. Тут никаких опций не появляется. Я просто галочки в Unreal ставлю. Да, кстати, у нас, по-моему, еще вот это не появилось, что в центре, или появилось. Не, нету, кстати, смотрите, ну, видишь? Тут какой-то вообще непонятный материал стоит. Что-то ему не нравится. Что ему может не нравиться? Вроде все в ту сторону повернуто. Стоит в перилах тоже.
Тут Бевел на нем, может с этим связано. А тут ничего нету, нет, значит не с этим. Блин, опять Бевел. Я ж тебя конвертнул уже. Нет, оригинал нафиг. Нет, ты чё, ты все время оригинал делал. Сколько их там накопилось? Нет, достаточно. Так, а тут... Нет. Я еще пока Храдопс не так хорошо знаю. Вот лучше скажите мне, что вот с этой фигней, почему так странно выглядит? Как будто бы, не знаю, с материалом действительно какая-то, может, прикол. Стоит трим, не знаю, давайте удалим, заново назначим. Трим, отсюда тоже удалим. Материалы вроде не парятся больше. Так, ладно, давайте последнее сейчас пробую. Что если не с селекшеном из этого выбирать по старинке? Где тут импорт? Блин, не то. Все, уже тупить начинаем. Так, теперь... Новый материал у него появился. Но это не помогло. Что-то тут как будто дубликаты какие-то. Вот, по сути, вот это вот трим, вот он его изолирует. Но почему он остальные не показывает? Да ну хватит висать. Что с тобой происходит? Что-то Unreal начинает тормозить уже. Так, иди его. Так, что там с температурой? Может, я уже горю? Не, 60 градусов нормально. Не горю. Что ты хочешь тогда? Что за лаги? Все, у меня движок перестал, короче, в viewport не двигается. Да не, я ж проверил там этот Face Orientation. Что-то у меня в viewport, да, реально. Не алло. Сейчас давайте перезапуск Unreal, и если не сработает, то будем тогда прощаться. Как под музыку танцуем. Нормально. Давайте пока нормально проверим, пока ну. О, в нужную сторону повернуто. Поэтому
Проблема явно не в этом. Так, кстати, а почему тут материал отвалился? Что вообще происходит? Не понимаю. Так, что там Unreal? Тыс. Это, конечно, забавно. Может, действительно с него убрать материал, тогда он заработает. Давайте сейчас, короче, еще 2 экспорта и точно все. Давайте. Перилки. Импорт. Так, вторая появится. Да, геометрия-то есть. Нормально выходит. Но что-то с материалами, видимо, не то. Может быть, удалить их, просто заново закинуть. Причем и тут тоже вроде, да? Тут тоже теперь пропало. Короче, да, видимо, разгадка в этом, что надо здесь убрать материал. Вот, тут убрать материал, тут убрать материал. Вот, и сейчас, короче, заработает. Лагает. Сейчас они будут пустые. О, ну вот, ладно, ребят, это знак. Короче, по-любому на следующем стриме все будет нормально. Я это починю уже, конечно же, расскажу вам как. Если забуду, напомните. В общем, всем спасибо, что пришли. Было прикольно проводить в среду. Не прикольно было то, что я весь мокрый был. Я выпил все колу быстрее, чем требуется. Но продолжать, видимо, будем тоже в следующую среду. На выходных тогда ничего не будет. Вот, всем спасибо, что пришли. Если кто-то не подписался из новеньких, особенно подписывайтесь. В углу видосика есть кнопочка с логотипом канала. Жмите подписываться, все вот эти дела, и всех буду рад видеть на следующем стриме. Так что, всем пока, хорошего окончания дня и оставшейся недели. Пока-пока.